карта всего парка. Главный вход здесь. Из интересных локаций остров Лемуров обязательно пройти. И понятно, здесь вся эта белая дорожка — это пешеходная часть, а сюда обязательно прийти. И красная часть — это сафари по парку на автобусах. Включено в билет. Вот тут старт и тут же финиш. И вот так вот по этой красной дорожке вас везут.